О любви на другой день к завтраку подавали очень вкусные пирожки, раков и бараньи котлеты. Sobre el amor. Al día siguiente, para el desayuno, sirvieron empanadas muy sabrosas, langostinos y croquetas de cordero. Croquetas. Крокеты. Langostinos. Креветки. Empanadas. Пирожки. Sabrosas. Вкусные. Cordero. Ягненок. И пока ели, приходил наверх повар Никанор справиться, что гости желают к обеду. Y mientras comían, subía el cocinero Nicanor para averiguar qué deseaban los invitados para el almuerzo. Никанор. Cocinero. Повар. Deseaban. Желать. Averiguar. Узнать. Almuerzo. Обед. Это был человек среднего роста, с пухлым лицом и маленькими глазами, бритый. Era un hombre de estatura media, con un rostro regordete y ojos pequeños, afeitado. Regordete. Пухлый. Afeitado. Брить. Estatura. Рост. Rostro. Лицо. Ojos. Глаза. И казалось, что усы у него были не бриты, а выщипаны. Y parecía que sus bigotes no estaban afeitados, sino depilados. Depilados. Депилировать. Bigotes. Усы. Parecía казаться. Sino, no. Алехин рассказал, что красивая Пелагея была влюблена в этого повара. Alechin contó que la hermosa Pelageya estaba enamorada de este cocinero. Enamorada. Влюбленная. Hermosa, красивая. Конток. Рассказать. Так как он был пьяницей буйного нрава, то она не хотела за него замуж, но соглашалась жить так. Он же был очень набожен, и религиозные убеждения не позволяли ему жить так. Como él era un borracho de temperamento violento, ella no quería casarse con él, pero aceptaba vivir así. Él, sin embargo, era muy religioso, y sus creencias religiosas no le permitían vivir de esa manera. Temperamento. Temperament. Casarse. Жениться. Borracho. Пьяный. Creencias. Убеждения. Violento. Агрессивный. Он требовал, чтобы она шла за него. Exigía que ella se casara con él. Casara. Женить. Exigía. Требовать. Иначе не хотел, и бранил ее, когда бывал пьян, и даже бил. Y de otra manera no quería, y la insultaba cuando estaba borracho, e incluso la golpeaba. Golpeaba. Бить. Инсультaba. Оскорблять. Quería. Хотеть. Incluso. Даже. Manera. Способ. Когда он бывал пьян, она пряталась наверху и рыдала. Cuando él estaba borracho, ella se escondía arriba y lloraba. Escondía. Прятать. Lloraba. Плакать. Arriba. Вверх. Cuando. Когда. И тогда Алехин и прислуга не уходили из дому, чтобы защитить ее в случае надобности. Y entonces Alechin y el sirviente no salían de la casa para protegerla en caso de necesidad. Sirviente. Слуга. Protegerla. Защитить. Necesidad. Необходимость. Salían. Выходить. Entonces. Тогда. Стали говорить о любви. 1. Comenzaron a hablar sobre el amor. Comenzaron. Начать. Amor. Любовь. Hablar. Говорить. Как зарождается любовь, сказал Алехин, почему Пелагея не полюбила кого-нибудь другого? 2. ¿Cómo nace el amor? Dijo Alechin, ¿por qué Pelageya no se enamoró de alguien más? Enamorох. Влюбить. Насе. Родиться. Alguien. Кто-то. Dijo сказать. Более подходящего к ней по ее душевным и внешним качествам. 3. Más adecuado a ella por sus cualidades internas y externas. Cualidades. Качества. Externas. Внешние. Adecuado. Подходящий. Internas. Внутренние. А полюбила именно Никанора, этого Мурло, тут у нас все зовут его Мурлом. 4. Sino que se enamoró precisamente de Nicanor, este morro, aquí todos lo llaman morro. Morro. Nos. Precisamente. Точно. Llaman. Звать. Aquí. Здесь. Todos. Все. Поскольку в любви важны вопросы личного счастья, все это неизвестно и обо всем это можно трактовать как угодно. 5. Ya que en el amor son importantes las cuestiones de la felicidad personal, todo esto es desconocido y sobre todo esto se puede interpretar como se quiera. Interpretar.
интерпретировать. Desconocido, неизвестный. Felicidad, счастье. Cuestiones, вопросы. Personal, личный. До сих пор о любви была сказана только одна неоспоримая правда. 6. Hasta ahora, solo se ha dicho una verdad indiscutible sobre el amor. Indiscutible, неоспоримый. Verdad, истина. Ahora, сейчас. А именно, что тайна сия велика есть все же остальное. 7. A saber, que, esta gran misterio es, todo lo demás. Demás, остальные. Misterio, тайна. Saber, знать. Gran, великий. Что писали и говорили о любви, было не решением. 8. Lo que se ha escrito y dicho sobre el amor, no fue una solución. Solución, решение. Escrito, написанное. Dicho, сказанное. А только постановкой вопросов, которые так и оставались неразрешенными. 9. Sino solo la formulación de preguntas, que así quedaron sin resolver. Formulación, формулировка. Resolver, решать. Quedaron, остаться. Preguntas, вопросы. Así, так. То объяснение, которое, казалось бы. 10. La explicación que, aparentemente. Aparentemente, по-видимому. Explicación, объяснение. Годится для одного случая, уже не годится для 10 других. 1. Sirve para un caso, ya no sirve para 10 más. Sirve, служить. 10, 10. Caso, случай. И самое лучшее, по-моему, это объяснять каждый случай в отдельности, не пытаясь обобщать. 2. Y lo mejor, en mi opinión, es explicar cada caso por separado, sin intentar generalizar. Generalizar, обобщать. Separado, отдельный. Explicar, объяснять. Intentar, пытаться. Opinión, мнение. Надо, как говорят доктора, индивидуализировать каждый отдельный случай. 3. Hay que, como dicen los doctores, individualizar cada caso en particular. Индивидуализар, индивидуализировать. Doctores, врачи. Particular, особенный. Cada, каждый. Совершенно верно, согласился Буркин. 4. Totalmente cierto, coincidió Burkin. Coincidió, совпасть. Totalmente, полностью. Cierto, верный. Мы, русские, порядочные люди, питаем пристрастие к этим вопросам, остающимся без разрешения. 5. Nosotros, los rusos, somos personas decentes, tenemos una inclinación hacia estas cuestiones que quedan sin resolver. Inclinación, склонность. Decentes, порядочные. Rusos, русские. Personas, люди. Hacia к. Обыкновенно любовь поэтизируют, украшают ее розами, соловьями. 6. Normalmente, se poetiza el amor, se adorna con rosas, ruiseñores. Poetisa, поэтесса. Adorna, украшать. Ruișbores, соловьи. Розas, роза. Normalmente, обычно. Мы же, русские, украшаем нашу любовь этими роковыми вопросами. 7. Nosotros, los rusos, adornamos nuestro amor con estas preguntas fatídicas. Fatídicas. Фатальные. И притом выбираем из них самые неинтересные. 8. Y además elegimos de ellas las más aburridas. Aburridas, скучные. Elegimos, выбирать. Además, кроме. В Москве, когда я еще был студентом, у меня была подруга жизни, милая дама, которая всякий раз. 9. En Moscú, cuando aún era estudiante, tenía una amiga de vida, una dama encantadora, que cada vez. Encantadora, очаровательная. Москук, Москва. Dama, dama. Estudiante, студент. Amiga, подруга. Когда я держал ее в объятиях, думала о том. 10. Cuando la abrazaba, pensaba en lo que. Abrazaba, обнимать. Pensaba, думать. Сколько я буду выдавать ей в месяц и почем теперь говядина за фунт? ¿Cuánto le voy a dar al mes y a cuánto está ahora la carne de res por libra? Libra, фунт. Carne, мясо. Res, говядина. Mes, месяц. Дар, давать.
Так и мы, когда любим, то не перестаем задавать себе вопросы, честно это или нечестно. Así somos nosotros, cuando amamos, no dejamos de hacernos preguntas, si es honesto o deshonesto. Десонесто, нечестный. Amamos, любить. Honesto, честный. Dejamos, оставлять. Hacernos, становиться. Умно или глупо, к чему поведет эта любовь и так далее. Si es inteligente o estúpido, ¿a dónde llevará este amor y así sucesivamente? Sucesivamente, последовательно. Estúpido, глупый. Inteligente, умный. Llevarás, вести. Хорошо это или нет, я не знаю, но что это мешает, не удовлетворяет, раздражает, это я знаю. No sé si es bueno o no, pero sé que esto molesta, no satisface, irrita. Irrita, раздражать. Molesta, беспокоить. Satisface, удовлетворять. Bueno, хороший. Было похоже, что он хочет что-то рассказать. Parecía que quería contar algo. Algo. Что-то. У людей, живущих одиноко, всегда бывает на душе что-нибудь такое, что они охотно бы рассказали. Las personas que viven solas siempre tienen algo en el alma que estarían dispuestas a contar. Dispuestas. Готовые. Alma. Душа. Viven. Живут. Siempre. Всегда. В городе холостяки нарочно ходят в баню и в рестораны, чтобы только поговорить. En la ciudad, los solteros van deliberadamente a la sauna y a los restaurantes solo para hablar. Sauna, сауна. Deliberadamente, умышленно. Solteros, неженатые. Restaurantes, рестораны. Van, идти. И иногда рассказывают банщикам или официантам очень интересные истории. Y a veces cuentan a los bañeros o a los camareros historias muy interesantes. Badieros, купальщики. Camareros, официанты. Interesantes, интересные. Veces, разы. Historias, истории. В деревне же обыкновенно они изливают душу перед своими гостями. En el campo, por lo general, desahogan su alma ante sus invitados. Desahogan, успокаивать. Invitados, гости. Campo, поле. Ante, перед. General, общий. Теперь в окна было видно серое небо и деревья, мокрые от дождя. Ahora se veía a través de las ventanas un cielo gris y árboles mojados por la lluvia. Mojados, мокрые. Gris, серый. Ventanas, окна. Árboles, деревья. Lluvia, дождь. В такую погоду некуда было деваться и ничего больше не оставалось. En este clima no había a dónde ir y no quedaba más opción. Clima, климат. Opción, вариант. Как только рассказывать и слушать. No había a dónde ir y no quedaba otra cosa. Cosa, вещь. Otra, другая. Я живу в Софьине и занимаюсь хозяйством уже давно. Más que contar y escuchar. Escuchar. Слушать. Начал Олехин, с тех пор, как кончил в университете. Vivo en Sofiino y he estado a cargo de la finca desde hace tiempo. Finca, ферма. Cargo, должность. Tiempo, время. По воспитанию я белоручка, по наклонностям кабинетный человек. Comenzó Alejín desde que terminé en la universidad. Terminé, закончить. Universidad, университет. Но на имении, когда я приехал сюда, был большой долг. Por educación soy un hombre de manos blancas, por inclinaciones, un hombre de oficina. Oficina, office. Blancas, белые. Educación, образование. Manos, руки. Hombre, мужчина. А так как отец мой задолжал отчасти потому, что много тратил на мое образование. Pero en la propiedad, cuando llegué aquí, había una gran deuda. Deuda, долг. Propiedad, собственность. Llegué, прибыть. То я решил, что не уеду отсюда и буду работать, пока не уплачу этого долга. Y como mi padre debía en parte porque gastó mucho en mi educación. Гастох, потратить. Debía, должен. Padre, отец. Mucho, много. Parte, часть. Я решил так и начал тут работать, признаюсь, не без некоторого отвращения.
Decidí que no me iría de aquí y trabajaría hasta que pagara esa deuda. Deciди, решить. Погара, платить. Трабахария, работать. Здешняя земля дает немного, и, чтобы сельское хозяйство было не в убыток. Decidí así y comencé a trabajar aquí, confieso, no sin cierto desagrado. Desagrado, неприятие. Confieso, признавать. Comencé, начать. Decide, решить. Нужно пользоваться трудом крепостных или наемных батраков. Es necesario utilizar el trabajo de los siervos o de los campesinos contratados. Siervos, слуги. Campesinos, крестьяне. Contratados, нанятые. Utilizar, использовать. Necesario, необходимый. Что почти одно и то же, или же вести свое хозяйство на крестьянский лад. Que es casi lo mismo, o llevar su propia granja de manera campesina. Granja, ферма. Propia, собственная. Casi, почти. Mismo, тот же. То есть работать в поле самому, со своей семьей. Es decir, trabajar en el campo uno mismo, con su familia. Familia, семья. Uno, один. Середины тут нет. No hay término medio aquí. Termino, termin. Medio, средство. Но я тогда не вдавался в такие тонкости. Pero entonces no me adentré en tales sutilezas. Adentré, войти. Sutilezas, тонкости. Tales, такие. Я не оставлял в покое ни одного клочка земли, я сгонял всех мужиков и баб из соседних деревень, работа у меня тут кипела неистовая. No dejé en paz ni un solo pedazo de tierra, echaba a todos los hombres y mujeres de las aldeas vecinas, el trabajo aquí era frenético. Frenético, бешеный. Pedazo, кусок. Aldeas, деревни. Vecinas, соседки. Echaba, бросать. Я сам тоже пахал, сеял, косил и при этом скучал и брезгливо морщился, как деревенская кошка, которая с голоду ест на огороде огурцы. Yo también araba, sembraba, cosechaba y, al mismo tiempo, me aburría y me retorcía de asco, como un gato de pueblo que come pepinos en el huerto por hambre. Кам, есть. Арава, пахать. Cosechaba, собирать. Pepinos, огурцы. Huerto, сад. Тело мое болело, и я спал на ходу. Mi cuerpo dolía y dormía de pie. Dolía, болеть. Dormía, спать. Pie, нога. Cuerpo, тело. В первое время мне казалось, что эту рабочую жизнь я могу легко помирить со своими культурными привычками. Al principio, me parecía que podía conciliar esta vida laboral con mis hábitos culturales. Conciliar, согласовать. Hábitos, привычки. Laboral, трудовой. Culturales. Культурный. Principio, начало. Для этого стоит только, думал я, держаться в жизни известного внешнего порядка. Para ello, solo pensaba, es necesario mantener un cierto orden externo en la vida. Mantener, поддерживать. Orden, порядок. Vida, жизнь. Я поселился тут наверху, в парадных комнатах. Me instalé aquí arriba, en las habitaciones principales. Instalé, установить. Habitaciones, комнаты. Principales, главные. И завел так, что после завтрака и обеда мне подавали кофе с ликерами и... Y organiqué con acento agudo las cosas de tal manera que después del desayuno y la comida me servían café con licores y... Licores, ликеры. Organic con acento agudo организовать. Desayuno, завтрак. Café, кофе. Comida, еда. Ложась спать, я читал на ночь Вестник Европы. Al acostarme, leía por la noche, El Mensajero de Europa. Acostarme, лечь. Mensajero, посланник. Europa, Европа. Leía, читать. Noche, ночь. Но как-то пришел наш батюшка, отец Иван, и в один присест выпил все мои ликеры. Pero un día vino nuestro padre, el padre Iván, y de un solo trago se bebió todos mis licores. Trago, глоток. Иван, Bebió, пить. Vino, día, день.
И Вестник Европы пошел тоже к поповнам, так как летом, особенно во время покоса. Y, el mensajero de Europa, también fue a parar a las manos de las esposas de los sacerdotes, ya que en verano, especialmente durante la cosecha. Cosecha, урожай. Sacerdotes, священники. Parar, остановить. Esposas, наручники. Verano, лето. Я не успевал добраться до своей постели и засыпал в сарае в санях или где-нибудь в лесной сторожке, какое уж тут чтение. No lograba llegar a mi cama y me quedaba dormido en el granero, en un trineo o en algún lugar de la guardería del bosque. ¿Qué lectura podía haber aquí? Trineo, sané. Granero, ambar. Guardería, ясля. Dormido, спать. Bosque, les. Я мало-помалу перебрался вниз, стал обедать в людской кухне. Poco a poco me mudé hacia abajo, empecé a almorzar en la cocina común. Mude, переехать. Almorzar, обедать. Cocina, кухня. Abajo, вниз. Empecé, начать. И из прежней роскоши у меня осталась только вся эта прислуга. Y de la antigua opulencia solo me quedó todo este servicio. Opulencia, роскошь. Antigua, древний. Servicio, служба. Которая еще служила моему отцу и которую уволить мне было бы больно. Que aún servía a mi padre y que me dolería despedir. Dolería, болеть. Despedir, попрощаться. Аукн, все еще. В первые же годы меня здесь выбрали в почетные мировые судьи. En los primeros años me eligieron aquí como juez de paz honorario. Honorario, gonorar. Juez, судья. Paz, мир. Primeros, первые. Ambos, годы. Кое-когда приходилось наезжать в город и принимать участие в заседаниях съезда и окружного суда. A veces tenía que ir a la ciudad y participar en las reuniones del Congreso y del Tribunal de Distrito. Distrito, район. Participar, участвовать. Tribunal, tribunal. Reuniones, встречи. Congreso, конгресс. И это меня развлекало. Y eso me entretenía. Entretenía, развлекать. Когда поживешь здесь безвыездно месяца 2-3, особенно зимой. Cuando pasas aquí sin salir durante 2 o 3 meses, especialmente en invierno. Invierno, зима. Especialmente, особенно. Pasas, изюм. 3, 3, 2, 2. То в конце концов начинаешь тосковать по черном сюртуке. Al final comienzas a añorar el chaqué negro. Chaqué фрак. Оборар, скучать. Comienzas, начинать. Negro, черный. Final, final. А в окружном суде были и сюртуки, и мундиры, и фраки, все юристы, люди, получившие общее образование. Y en el Tribunal de Distrito había chaqués, uniformes y frac, todos abogados, personas con educación general. Chaqués, фраки. Fracati. Uniformes, forme. Abogados, advocate. Было с кем поговорить. Había con quien hablar. После спанья в санях, после людской кухни сидеть в кресле. Después de dormir en los trineos, después de la cocina de la gente, sentarse en un sillón. Sentarse, садиться. Sillón, кресло. Después, после. Gente, люди. В чистом белье, в легких ботинках, с цепью на груди – это такая роскошь. En ropa limpia, con zapatos ligeros, con una cadena en el pecho es un lujo. Zapatos, обувь. Ligeros, легкий. Limpia, чистый. Lujo, роскошь. Pecho, грудь. В городе меня принимали радушно, я охотно знакомился. En la ciudad me recibieron con hospitalidad, me presenté con gusto. Hospitalidad. Гостеприимство. Presenté, представить. Recibieron, получить. Gusto, вкус. Ciudad, город. И из всех знакомств самым основательным и, правду сказать. Y de todas las amistades, la más sólida y, a decir verdad. Sólida, твердый. Amistades, дружба. Самым приятным для меня было знакомство с Лугановичем, товарищем председателя окружного суда. Lo más agradable para mí fue conocer a Luganovich, compañero del presidente del Tribunal de Distrito.
Agradable, приятный. Compañero, товарищ. Conocer, узнать. Presidente, президент. Его вы знаете оба, милейшая личность. Ustedes lo conocen ambos, una persona encantadora. Ambos, оба. Это было как раз после знаменитого дела поджигателей. Esto fue justo después del famoso caso de los incendiarios. Incendiarios, поджигатели. Famoso, знаменитый. Gusto, справедливый. Разбирательство продолжалось 2 дня, мы были утомлены. La investigación duró 2 días, estábamos cansados. Estábamos, бытия. Duro, длится. Cansados, усталый. Investigación, исследование. Луганович посмотрел на меня и сказал. Luganovich me miró y dijo, Мирох, посмотреть. Знаете что? ¿saben qué? Пойдемте ко мне обедать. Vayamos a almorzar a mi casa. Casa, дом. Это было неожиданно, так как с Лугановичем я был знаком мало, только официально. Fue inesperado, ya que conocía poco a Luganovich, solo de manera oficial. Официал, официальный. Поко, немного. И ни разу у него не был. Y nunca había estado en su casa. Nunca, никогда. Я только на минутку зашел к себе в номер, чтобы переодеться. Solo pasé un momento a mi habitación para cambiarme. Cambiarme, поменять. Momento, момент. И отправился на обед. И тут мне представился случай познакомиться с Анной Алексеевной, женой Лугановича. Y se fue a almorzar. Y aquí se me presentó la oportunidad de conocer a Ana Alexievna, la esposa de Luganovich. Анна, Анна. Oportunidad, возможность. Тогда она была еще очень молода, не старше 22 лет. Y se fue a almorzar. Y aquí tuve la oportunidad de conocer a Ana Alexeyevna, la esposa de Luganovich. И за полгода до того у нее родился первый ребенок. Entonces ella era aún muy joven, no más de 22 años. 22, 22. Joven, молодой. Дело прошлое, и теперь бы я затруднился определить, что, собственно, в ней было такого необыкновенного, что мне так понравилось в ней, тогда же за обедом для меня все было неотразимо ясно. Y 6 meses antes había tenido su primer hijo. 6, 6. Hijo, сын. Antes, до. Я видел женщину молодую, прекрасную, добрую, интеллигентную, обаятельную, женщину, какой я раньше никогда не встречал. Es un asunto del pasado, y ahora me costaría determinar qué, en realidad, había de tan extraordinario en ella que me gustó tanto. En aquel entonces, durante el almuerzo, todo me parecía irresistiblemente claro. Irresistiblemente, неотразимо. Costaría, стоить. Густо, понравится. Extraordinario, необычный. Determinar, определить. И сразу я почувствовал в ней существо близкое, уже знакомое, точно это лицо, эти приветливые. Vi a una mujer joven, hermosa, bondadosa, inteligente, encantadora, una mujer que nunca antes había conocido. Mujer. Женщина. Умные глаза я видел уже когда-то в детстве, в альбоме, который лежал на комоде у моей матери. Y de inmediato sentí en ella una esencia cercana, ya familiar, como si ese rostro, esos ojos amables. Esencia, суть. Amables, добрый. Cercana, близкий. Inmediato, немедленный. Familiar, знакомый. В деле поджигатели обвинили 4 евреев, признали шайку и, по-моему, совсем неосновательно. Ya los hubiera visto alguna vez en mi infancia, en un álbum que estaba sobre la cómoda de mi madre. Комода, удобный. Альбом, альбом. Инфансия, детство. Alguna, некоторый. Madre, мать. За обедом я очень волновался, мне было тяжело. En el caso de los incendiarios, acusaron a 4 judíos, reconocieron la pandilla y, en mi opinión, fue completamente infundado. Infundado, недействительный. Pandilla, банда. Acusaron, обвинять. Judíos, евреи. Reconocieron, признавать. И уж не помню, что я говорил, только Анна Алексеевна все покачивала головой и говорила мужу. Durante el almuerzo estaba muy nervioso, me sentía mal. Nervioso, нервный. Sentía, чувствовать. Mal,
плохо. Дмитрий, как же это так? Dimitri, ¿cómo es posible? Дмитрий. Posible, возможный. Луганович – это добряк, один из тех простодушных людей, которые крепко держатся мнения. Luganovich es un buen tipo, uno de esos hombres ingenuos que se aferran firmemente a la opinión. Aferran, цепляться. Ingenuos, наивные. Firmemente, твердо. Buen, хороший. Tipo, тип. Что раз человек попал под суд, то, значит, он виноват. De que si una persona ha sido llevada a juicio, entonces, significa que es culpable. Significa, означать. Culpable, виновный. Juicio, суд. И что выражать сомнения в правильности приговора можно не иначе. Y que expresar dudas sobre la corrección de la sentencia solo se puede hacer. Corrección, коррекция. Expresar, выражать. Sentencia, приговор. Dudas, сомнения. Puede мочь. Как в законном порядке, на бумаге. De manera legal, por escrito. Legal, законный. Escrito, написанное. Но никак не за обедом и не в частном разговоре. Pero de ninguna manera durante la comida y no en una conversación privada. Conversación, разговор. Privada, частный. Ninguna, никакой. Мы с вами не поджигали, говорил он мягко, и вот нас же не судят, не сажают в тюрьму. No hemos incendiado nada, dijo suavemente, y sin embargo no nos juzgan, no nos encierran en la cárcel. Incendiado, подожженный. Encierran, заключать. Suavemente, мягко. Juzgan, судить. Cárcel, тюрьма. И оба, муж и жена, старались, чтобы я побольше ел и пил. Y ambos, marido y mujer, se esforzaban para que comiera y bebiera más. Esforzaban. Стараться. Marido, муж. По некоторым мелочам, потому, например, как оба они вместе варили кофе. Por algunos pequeños detalles, por ejemplo, cómo ambos preparaban café juntos. Preparaban. Готовить. Detalles, детали. Pequeños, маленькие. Juntos, вместе. Ejemplo primer. И потому, как они понимали друг друга с полуслов, я мог заключить. Y por cómo se entendían con una sola palabra, pude concluir. Concluir, заканчивать. Entendían, понимать. Palabra, слово. Что живут они мирно, благополучно и что они рады гостю. Que viven en paz, con bienestar y que están contentos con el huésped. Huésped, гость. Contentos, довольные. Bienestar, благосостояние. После обеда играли на рояле в 4 руки, потом стало темно, и я уехал к себе. Después de la cena, tocaron el piano a 4 manos, luego se hizo de noche y me fui a casa. Piano, piano. Cena, ужин. Tocaron, играть. 4, 4. Luego, потом. Это было в начале весны. Fue a principios de primavera. Primavera, весна. Principios, príncipe. Затем все лето провел я в Софье не безвыездно, и было мне некогда даже подумать о городе, но воспоминание о стройной белокурой женщине оставалось во мне все дни. Luego pasé todo el verano en casa de Sofía sin salir, y no tuve tiempo ni siquiera para pensar en la ciudad, pero el recuerdo de la esbelta mujer rubia permanecía en mí todos los días. Софья, София. Esbelta, стройный. Rubia, блондинка. Permanecía, оставаться. Siquiera хотя бы. Я не думал о ней, но точно легкая тень ее лежала на моей душе. No pensaba en ella, pero como si una ligera sombra de ella estuviera sobre mi alma. Sombra, тень. Поздней осенью в городе был спектакль с благотворительной целью. A finales de otoño, hubo una obra de teatro en la ciudad con fines benéficos. Benéficos, полезный. Otoño, осень. Teatro, театр. Obra, работа. Fins, цели. Вхожу я в губернаторскую ложу, меня пригласили туда в антракте. Entro en el palco del gobernador, me invitaron allí durante el intermedio. Palco, лоша. Intermedio, антракт. Invitaron, пригласить. Entro, войти.
Gobernador, gubernator. Смотрю, рядом с губернаторшей Анна Алексеевна. Miro y veo a Ana Alexeyevna junto a la gobernadora. Gobernadora, gubernaторша. Miro, смотреть. Veo, видеть. И опять то же самое неотразимое, бьющее впечатление красоты и милых, ласковых глаз. Y de nuevo la misma impresión irresistible de belleza y de ojos dulces y cariñosos. Irresistible, неотразимый. Carimbosos, нежный. Impresión, впечатление. Dulces, сладости. Belleza, красота. И опять то же чувство близости. Y de nuevo el mismo sentimiento de cercanía. Cercanía, близость. Sentimiento, чувство. Nuevo, новый. Мы сидели рядом, потом ходили в фойе. 1. Estábamos sentados juntos, luego caminamos por el vestíbulo. Vestíbulo, vestibule. Sentados, сидеть. Caminamos, идти. Вы похудели, сказала она. 2. Ha perdido peso, dijo ella. Peso, bis. Perdido, потерянный. Вы были больны. 3. ¿Estuvo enfermo? Enfermo, больной. Да, у меня простужено плечо, и в дождливую погоду я дурно сплю. 4. Sí, tengo el hombro resfriado, y en días de lluvia duermo mal. Resfriado, простуженный. Duermo, спать. Hombro, плечо. У вас вялый вид. Тогда, весной, когда вы приходили обедать, вы были моложе, бодрее. 5. Tiene un aspecto marchito. Entonces, en primavera, cuando venía a almorzar, se veía más joven, más animado. Marchito, увядший. Animado, оживленный. Аспекто, внешность. Вы тогда были воодушевлены и много говорили, были очень интересны. 6. Entonces estaba inspirado y hablaba mucho, era muy interesante. Inspirado, вдохновленный. И, признаюсь, я даже увлеклась вами немножко. 7. Y, debo confesar, incluso me sentí un poco atraída por usted. Atraída, привлеченный. Usted, вы. Почему-то часто в течение лета вы приходили мне на память и сегодня. 8. Por alguna razón, a menudo durante el verano me vino a la mente y hoy. Menudo, часто. Mente, Razón, причина. Hoy, сегодня. Когда я собиралась в театр, мне казалось, что я вас увижу. 9. Cuando me preparaba para ir al teatro, pensé que lo vería. И она засмеялась. 10. Y ella se rió. Río, смеяться. Но сегодня у вас вялый вид, повторила она. Pero hoy tienes un aspecto cansado, repitió ella. Repitió, повторить. Это вас старит. Eso te hace ver más viejo. Viejo, старый. На другой день я завтракала у Лугановичей. Al día siguiente desayuné en casa de los Luganovich. Desayuné, завтракать. Siguiente, следующий. После завтрака они поехали к себе на дачу, чтобы распорядиться там насчет зимы, и я с ними. Después del desayuno se fueron a su dacha para organizar las cosas para el invierno, y yo fui con ellos. Дача, дача. С ними же вернулся в город и в полночь пил у них чай в тихой, семейной обстановке. Con ellos regresé a la ciudad y a medianoche tomé té con ellos en un ambiente tranquilo y familiar. Regresé, возвращаться. Medianoche, полночь. Tomé, брать. Tranquilo, спокойный. Ambiente среда. Когда горел камин и молодая мать все уходила взглянуть, спит ли ее девочка. Cuando la chimenea ardía y la joven madre seguía saliendo a mirar si su niña estaba dormida. Ardía, гореть. Chimenea, камин. Нимба, девочка. Seguía, следовать. И после этого в каждый свой приезд я непременно бывала у Лугановичей. Y después de eso, en cada visita que hacía, siempre iba a ver a los Luganovich. Visita, visit. Ко мне привыкли, и я привык. Se acostumbraron a mí, y yo a ellos. Acostumbraron, привыкать. Обыкновенно входил я без доклада, как свой человек. Normalmente entraba sin anunciarme, como de la familia. Anunciarme, объявлять. Entraba, входить. Кто там? ¿Quién está ahí?
Ahí, там. Слышался из дальних комнат протяжный голос, который казался мне таким прекрасным. Se oía desde las habitaciones lejanas una voz prolongada, que me parecía tan hermosa. Oía, слышать. Prolongada, долгий. Lejanas, далекий. Voz, голос. Tan, такой. Это Павел Константинович, отвечала горничная или няня. Es Pavel Konstantinovich, respondía la sirvienta o la niñera. Павел, Павел. Sirvienta-служанка. Нимбера, няня. Respondía отвечать. Анна Алексеевна выходила ко мне с озабоченным лицом и всякий раз спрашивала. Ana Alexeyevna salía a verme con una expresión preocupada y cada vez preguntaba. Preocupada, обеспокоенный. Preguntaba, спрашивать. Expresión, выражение. Verme, видеть. Ves, раз. Почему вас так долго не было? ¿Por qué no has estado aquí tanto tiempo? Has, иметь. Случилось что-нибудь? ¿Ha pasado algo? Ее взгляд, изящная, благородная рука, которую она подавала мне. Su mirada, la mano elegante y noble que me tendía. Tendía, тянуть. Elegante, элегантный. Noble, благородный. Mirada, взгляд. Ее домашнее платье, прическа, голос. Su vestido de casa, su peinado, su voz. Peinado, прическа. Vestido, платье. Шаги всякий раз производили на меня все то же впечатление чего-то нового. Cada paso siempre me causaba la misma impresión de algo nuevo. Causaba, вызывать. Paso, шаг. Необыкновенного в моей жизни и важного. Extraordinario en mi vida y importante. Importante, важный. Мы беседовали подолгу и подолгу молчали, думая каждый о своем, или же она играла мне на рояле. Hablábamos durante mucho tiempo y guardábamos silencio durante mucho tiempo, pensando cada uno en lo suyo, o ella me tocaba al piano. Guardábamos, хранить. Suyo, llegó. Silencio, тишина. Если же никого не было дома, то я оставался и ждал, разговаривал с няней. Si no había nadie en casa, me quedaba y esperaba, hablaba con la niñera. Esperaba, ожидать. Nadie, никто. Играл с ребенком или же в кабинете лежал на турецком диване и читал газету. Jugaba con el niño o me tumbaba en el sofá turco en la oficina y leía el periódico. Tumbava валить. Sofás, диван. Turco, турецкий. Periódico, газета. Jugaba, играть. А когда Анна Алексеевна возвращалась, то я встречал ее в передней, брал от нее все ее покупки. Y cuando Ana Alexievna regresaba, la recibía en el vestíbulo, tomaba todas sus compras. Regresaba, возвращаться. Compras, покупки. Tomaba брать. И почему-то всякий раз эти покупки я нес с такой любовью, с таким торжеством, точно мальчик. Y por alguna razón, cada vez llevaba esas compras con tanto amor, con tanto triunfo, como un niño. Триумфо, триумф. Нимбо, ребенок. Есть пословица, не было у бабы хлопот, так купила порося. Hay un dicho, si la mujer no tenía preocupaciones, compró un cerdo. Cerdo, свинья. Preocupaciones, беспокойство. Compró, купить. Не было у Лугановичей хлопот, так подружились они со мной. Los Luganovich no tenían preocupaciones, así que se hicieron amigos míos. Míos, мои. Amigos, друзья. Если я долго не приезжал в город, то, значит, я был болен или что-нибудь случилось со мной. Si no venía a la ciudad durante mucho tiempo, significaba que estaba enfermo o que me había pasado algo. И они оба сильно беспокоились. Y ambos se preocupaban mucho. Preocupaban. Беспокоить. Они беспокоились, что я, образованный человек, знающий языки, вместо того. Se preocupaban de que yo, un hombre educado, que sabe idiomas, en lugar de... Educado, вежливый. Idiomas, языки. Lugar, место. Чтобы заниматься наукой или литературным трудом. Dedicarme a la ciencia o al trabajo literario. Dedicarme, посвятить. Литературный. Ciencia, наука. Trabajo, работа.
Живу в деревне, верчусь как белка в колесе, много работаю. Vivo en el pueblo, me muevo como una ardilla en una rueda, trabajo mucho. Ardilla, белка. Muevo, двигать. Rueda, колесо. Pueblo, народ. Но всегда без гроша. Pero siempre sin un centavo. Centavo, cent. Им казалось, что я страдаю, и если я говорю, смеюсь. Les parecía que yo sufría y si hablaba, reía. Прея, смеяться. Sufría, страдать. Ем, то только для того, чтобы скрыть свои страдания. Comía, era solo para ocultar mis sufrimientos. Comía, есть. Ocultar, скрывать. Sufrimientos, страдания. И даже в веселые минуты, когда мне было хорошо, я чувствовал на себе их пытливые взгляды. E incluso en los momentos alegres, cuando me sentía bien, sentía sobre mí sus miradas inquisitivas. Инквиситивas, любопытные. Alegres, радостные. Bien, хорошо. Они были особенно трогательны, когда мне в самом деле приходилось тяжело, когда меня притеснял какой-нибудь кредитор или не хватало денег для срочного платежа. Eran especialmente conmovedores cuando realmente me costaba, cuando algún acreedor me oprimía o me faltaba dinero para un pago urgente. Oprimía, угнетать. Acreedor, кредитор. Conmovedores, трогательные. Faltaba, не хватать. Urgente, срочный. Оба, муж и жена, шептались у окна, потом он подходил ко мне и с серьезным лицом говорил. Ambos, marido y mujer, susurraban junto a la ventana, luego él se acercaba a mí y con cara seria decía. Susurraban, шептать. Acercaba, приближать. Seria, серьезный. Cara, лицо. Если вы, Павел Константинович, в настоящее время нуждаетесь в деньгах. Si usted, Pavel Konstantinovich, necesita dinero en este momento. Necesita нуждаться. Dinero, деньги. То я и жена просим вас не стесняться и взять у нас. Entonces mi esposa y yo le pedimos que no se sienta incómodo y que tome de nosotros. Incómodo, неудобный. Pedimos, просить. И уши краснели у него от волнения. Y sus orejas se sonrojaban de nerviosismo. Sonrojaban, краснеть. Nerviosismo, нервозность. Orejas, уши. А случалось, что точно так же, пошептавшись у окна, он подходил ко мне, с красными ушами. A veces, exactamente así, susurrando junto a la ventana, se acercaba a mí, con las orejas rojas. Exactamente точно. Rojas, красный. И говорил. Y decía. Я и жена убедительно просим вас принять от нас вот этот подарок. Mi esposa y yo le pedimos encarecidamente que acepte este regalo de nuestra parte. Encarecidamente, настойчиво. Regalo, подарок. Acepte принимать. И подавал запонки, портсигар или лампу. Y me ofrecía gemelos, un estuche para cigarrillos o una lámpara. Estuche, коробка. Gemelos, запонки. Cigarrillos, сигареты. Lámpara, лампа. Ofrecía, предлагать. И я за это присылал им из деревни битую птицу, масло и цветы. Y a cambio les enviaba desde el pueblo aves muertas, mantequilla y flores. Mantequilla, масло. Aves, птицы. Flores, цветы. Enviaba, отправлять. Muertas, мертвый. Кстати сказать, оба они были состоятельные люди. Por cierto, ambos eran personas adineradas. Adineradas, богатый. Ай, первое время я часто брал взаймы и был не особенно разборчив, брал, где только возможно. Al principio, a menudo pedía prestado y no era muy exigente, tomaba de donde fuera posible. Exigente, требовательный. Prestado, одолженный. Donde, где. Но никакие силы не заставили бы меня взять у Лугановичей. Pero ninguna fuerza me habría obligado a aceptar algo de los Luganovich. Obligado, обязанный. Fuerza, сила. Да что говорить об этом? ¿Qué se puede decir de esto? Я был несчастлив. Era infeliz. Infeliz, несчастный.
И дома, и в поле, и в сарае я думал о ней. Я старался понять тайну молодой, красивой, умной женщины, которая выходит за неинтересного человека, почти за старика, мужу было больше 40 лет, имеет от него детей, понять тайну этого неинтересного человека, добряка, простяка, который рассуждает с таким скучным здравомыслием, на балах и вечеринках держится около солидных людей, вялый, ненужный, с покорным, безучастным выражением. Точно его привели сюда продавать, который верит, однако, в свое право быть счастливым, иметь от нее детей. En casa, en el campo y en el granero pensaba en ella, trataba de entender el misterio de una mujer joven, hermosa e inteligente que se casa con un hombre poco interesante, casi un anciano, su esposo tenía más de 40 años, tiene hijos de él. Entender el misterio de este hombre poco interesante, un buen tipo, un simple, que razona con un sentido común tan aburrido, que en bailes y fiestas se mantiene cerca de personas sólidas, apático, innecesario, con una expresión sumisa e indiferente, como si lo hubieran traído aquí para venderlo, que, sin embargo, cree en su derecho a ser feliz, a tener hijos de ella. Апатико, апатичный. Сумиса, покорный. Разона, размышлять. Innecesario, ненужный. Indiferente, безразличный. И я все старался понять, почему она встретилась именно ему, а не мне. Y en casa, en el campo y en el granero pensaba en ella, trataba de entender el misterio de una mujer joven, hermosa e inteligente que se casa con un hombre poco interesante, casi un anciano, su esposo tenía más de 40 años, tiene hijos de él, entender el misterio de este hombre poco interesante, un buen tipo, un simple, que razona con un sentido común tan aburrido, que en bailes y fiestas se mantiene cerca de personas sólidas, débil, innecesario, con una expresión sumisa e indiferente, como si lo hubieran traído aquí a vender, que, sin embargo, cree en su derecho a ser feliz, a tener hijos de ella. Anciano, пожилой. Aburrido, скучный. 40, 40. Débil, слабый. Esposo, муж. И для чего это нужно было, чтобы в нашей жизни произошла такая ужасная ошибка? Y yo seguía tratando de entender por qué ella se encontró con él y no conmigo. Tratando, пытаться. Encontró, найти. А приезжая в город, я всякий раз по ее глазам видел, что она ждала меня. ¿Y para qué era necesario que en nuestra vida ocurriera un error tan horrible? Ocurriera, происходить. Horrible, ужасный. Error, ошибка. И она сама признавалась мне, что еще с утра у нее было какое-то особенное чувство. Al llegar a la ciudad, cada vez veía en sus ojos que me estaba esperando. Она угадывала, что я приеду. Y ella misma me confesaba que desde la mañana tenía un sentimiento especial. Especial, особый. Манбана, утро. Мы подолгу говорили, молчали. Adivinaba que yo vendría. Adivinaba, угадывать. Но мы не признавались друг другу в нашей любви и скрывали ее робко, ревниво. Hablábamos durante mucho tiempo, guardábamos silencio. Мы боялись всего, что могло бы открыть нашу тайну нам же самим. Я любил нежно, глубоко, но я рассуждал, я спрашивал себя, к чему может повести наша любовь, если у нас не хватит сил бороться с нею. Pero no nos confesábamos el uno al otro nuestro amor y lo ocultábamos tímidamente, celosamente. Celosamente, ревностно. Tímidamente, робко. Мне казалось невероятным, что это моя тихая. Temíamos todo lo que pudiera revelar nuestro secreto a nosotros mismos. Amaba tierna y profundamente, pero razonaba, me preguntaba a dónde podría llevar nuestro amor, si no teníamos fuerzas para luchar contra él. Тierna, нежный. Revelar, раскрывать. Amaba, любить. Profundamente, глубоко. Luchar, бороться. Грустная любовь вдруг грубо оборвет счастливое течение жизни ее мужа. 1. Un amor triste de repente interrumpirá bruscamente el feliz curso de la vida de su esposo. Bruscamente, резко. Interrumpirás, прерывать. Repente, вдруг. Triste, грустный. Curso, курс. Детей, всего этого дома, где меня так любили и где мне так верили. 2. De los niños, de toda esta casa, donde me amaron tanto y donde creyeron tanto en mí. Creyeron, верить. Честно ли это? 3. ¿Es esto honesto? Она пошла бы за мной, но куда? 4. Ella vendría conmigo, pero ¿a dónde? Куда бы я мог увезти ее? 5. ¿A dónde podría llevarla? Llevarla. Нести.
Другое дело, если бы у меня была красивая, интересная жизнь, если б я, например. 6. Sería diferente si tuviera una vida hermosa e interesante, si, por ejemplo, Diferente разный. Боролся за освобождение Родины или был знаменитым ученым, артистом, художником. 7. Luchara por la liberación de la patria o fuera un científico famoso, un artista, un pintor. Pintor, художник. Liberación, освобождение. Científico, ученый. Patria, родина. Artista, артист. Ответь из одной обычной. 8. Pero de una situación ordinaria. Ordinaria. Обычный. Ситуацион. Ситуация. В будничной обстановке пришлось бы увлечь ее в другую такую же или еще более будничную. 9. Tendría que llevarla a otra igual o incluso más ordinaria. Igual. Равный. И как бы долго продолжалось наше счастье? 10. ¿Y cuánto duraría nuestra felicidad? Что было бы с ней в случае моей болезни, смерти или просто если бы мы разлюбили друг друга? ¿Qué pasaría con ella en caso de mi enfermedad, muerte o simplemente si dejáramos de amarnos? Enfermedad, болезнь. Simplemente просто. Muerte, смерть. И она, по-видимому, рассуждала подобным же образом. Она думала о муже. Y ella, al parecer, razonaba de manera similar. Pensaba en su esposo. Similar, похожий. О детях, о своей матери, которая любила ее мужа, как сына. En los niños, en su madre, que amaba a su esposo como a un hijo. Если бы она отдалась своему чувству, то пришлось бы лгать или говорить правду. Si se entregara a su sentimiento, tendría que mentir o decir la verdad. Mentir, лгать. Entregara, передать. А в ее положении то и другое было бы одинаково страшно и неудобно. Y en su situación ambas cosas serían igualmente aterradoras e incómodas. Aterradoras, ужасный. Incómodas, неудобный. Igualmente, также. И ее мучил вопрос, принесет ли мне счастье ее любовь, не осложнит ли она моей жизни. Y la atormentaba la pregunta, ¿me traerá felicidad su amor, complicará mi vida? Atormentaba, мучить. Complicarás, усложнить. Traerás, принести. И без того тяжелый, полный всяких несчастий. Ya de por sí difícil, llena de toda clase de desgracias. Desgracias, несчастья. Llena, полный. Difícil, трудный. Классе, класс. Ей казалось, что она уже недостаточно молода для меня. Le parecía que ya no era lo suficientemente joven para mí. Suficientemente. Достаточно. Недостаточно трудолюбива и энергична, чтобы начать новую жизнь. No lo suficientemente trabajadora y enérgica para comenzar una nueva vida. Энергика, энергичный. Трабajadora, работящий. И она часто говорила с мужем о том, что мне нужно жениться на умной. Y a menudo hablaba con su esposo sobre lo que necesitaba, que debía casarme con una mujer inteligente. Casarme, жениться. Достойной девушки, которая была бы хорошей хозяйкой. A una chica digna que sería una buena ama de casa. Digna, достойный. Ама, любить. Чика, девушка. Помощницей, и тотчас же добавляла, что во всем городе едва ли найдется такая девушка. Una asistente, y enseguida añadía que en toda la ciudad difícilmente se encontraría tal chica. Difícilmente, едва. Enseguida, сразу. Asistente, ассистент. Амбадия, добавить. Между тем годы шли. Mientras tanto, los años pasaban. Mientras пока. У Анны Алексеевны было уже 2 детей. Ana Alexeyevna ya tenía 2 hijos. Когда я приходил к Лугановичам, прислуга улыбалась приветливо, дети кричали, что пришел дядя Павел Константинович, и вешались мне на шею. Cuando iba a casa de los Luganovich, el servicio sonreía amablemente, los niños gritaban que había llegado el tío Pavel Konstantinovich, y se colgaban de mi cuello. Sonreía, улыбаться. Amablemente, вежливо. Colgaban, вешать. Гритаван, кричать. Tío, дядя. Все радовались. Todos se alegraban. Alegraban. Радовать. Не понимали, что делалось в моей душе, и думали, что я тоже радуюсь.
No entendían lo que sucedía en mi alma, y pensaban que yo también estaba contento. Sucedía происходить. Все видели во мне благородное существо. Todos veían en mí un ser noble. И взрослые дети чувствовали, что по комнате ходит благородное существо. Tanto los adultos como los niños sentían que en la habitación había un ser noble. Adultos. Взрослый. И это вносило в их отношение ко мне какую-то особую прелесть. Y eso aportaba a su relación conmigo una especie de encanto especial. Aportaba, вносить. Encanto, очарование. Especie, вид. Conmigo, со мной. Relación, отношение. Точно в моем присутствии их жизнь была чище и красивее. Exactly in my presence and their life was cleaner and more beautiful. Cleaner, уборщик. Exactly, точно. Presence, присутствие. Beautiful, красивый. Their, их. Я и Анна Алексеевна ходили вместе в театр, всякий раз пешком. Anna Alexeyevna and I went to the theater together, every time on foot. Wentity. Theater, театр. Foot, нога. Together, вместе. Every, каждый. Мы сидели в креслах рядом, плечи наши касались. We sat in chairs next to each other, our shoulders touching. Chairs, стулья. Touching, трогать. Shoulders, плечи. Each, каждый. Sat, сидеть. Я молча брал из ее рук бинокль и в это время чувствовал, что она близка мне, что она моя. I silently took the binoculars from her hands and at that moment felt that she was close to me, that she was mine. Felt, чувствовать. Took, брать. Hands, руки. Mine, мой. Moment, момент. Что нам нельзя друг без друга, но по какому-то странному недоразумению. That we couldn't be without each other, but for some strange misunderstanding. Couldn't, не мочь. Strange, странный. Without, без. Other, другой. Some, некоторые. Выйдя из театра, мы всякий раз прощались и расходились, как чужие. After leaving the theater, we always said goodbye and parted like strangers. Parted, расставаться. Leaving, уходить. Goodbye, до свидания. Strangers, незнакомцы. Always, всегда. В городе уже говорили о нас бог знает что. In the city, they were already saying God knows what about us. Saying, говорить. Already, уже. Knows, знать. Were, быть. God, Бог. Но из всего, что говорили, не было ни одного слова правды. But of all that was said, there wasn't a single word of truth. Wasn't, не быть. Truth, истина. Said, сказать. Word, слово. But, но. В последние годы Анна Алексеевна стала чаще уезжать то к матери, то к сестре. In recent years, Anna Alexeyevna began to leave more often to visit her mother or sister. Recent, недавний. Visit, посетить. Sister, сестра. Leave, уходить. Years, годы. У нее уже бывало дурное настроение, являлось сознание неудовлетворенной. She already had a bad mood, a sense of unfulfillment appeared. Appeared, появляться. Mood, настроение. Sense, чувство. Had, иметь. She, она. Испорченной жизни, когда не хотелось видеть ни мужа, ни детей. Vida arruinada, cuando no quería ver ni al esposo ni a los hijos. Arruinada, разрушенный. Она уже лечилась от расстройства нервов. Vida arruinada, cuando no quería ver ni a mi marido ni a mis hijos. Мы молчали и все молчали, а при посторонних она испытывала какое-то странное раздражение против меня. Ella ya se había tratado por un trastorno nervioso. Trastorno, расстройство. О чем бы я ни говорил, она не соглашалась со мной. Nosotros callábamos y seguíamos callando, y ante extraños ella sentía una extraña irritación hacia mí. Seguíamos, следовать. Irritación, раздражение. Callando, молчать. Extrañamos,
незнакомцы. И если я спорил, то она принимала сторону моего противника. Cualquiera que fuera el tema del que hablaba, ella no estaba de acuerdo conmigo. Cualquiera, любой. Tema, tema. Acuerdo, соглашение. Когда я ронял что-нибудь, то она говорила холодно. Y si discutía, ella tomaba el lado de mi oponente. Опоненте противник. Дискутия, обсуждать. Lado, сторона. Поздравляю вас. Cuando dejaba caer algo, ella decía fríamente. Fríamente, холодно. Caer, падать. Если, идя с ней в театр, я забывал взять бинокль, то потом она говорила. Lo felicito. Felicito, поздравлять. Я так и знала, что вы забудете. Sí, al ir con ella al teatro, olvidaba llevar los binoculares, luego ella decía. Binoculares, binocli. Olvidaba, забывать. К счастью или к несчастью, в нашей жизни не бывает ничего, что не кончалось бы рано или поздно. Ya sabía que lo olvidarías. Olvidarías, забывать. Наступило время разлуки. Ha llegado el momento de la separación. Separación, разделение. Так как Лугановича назначили председателем в одной из западных губерний. Ya que a Luganovich lo nombraron presidente en una de las provincias occidentales. Nombraron, называть. Occidentales, западные. Provincias, провинции. Нужно было продавать мебель, лошадей, дачу. Era necesario vender muebles, caballos, la casa de campo. Muebles, мебель. Caballos, лошади. Vender, продавать. Когда ездили на дачу и потом возвращались и оглядывались. Cuando íbamos a la casa de campo y luego regresábamos y mirábamos alrededor. Íbamos, идти. Alrededor, вокруг. Чтобы в последний раз взглянуть на сад, на зеленую крышу, то было всем грустно. Para echar un último vistazo al jardín, al techo verde, todos se sentían tristes. Tristes, грустные. Vistazo, взгляд. Techo, крыша. Гардин, сад. Verde, зеленый. И я понимал, что пришла пора прощаться не с одной только дачей. Y yo entendía que había llegado el momento de despedirse no solo de la casa de campo. Despedirse. Попрощаться. Было решено, что в конце августа мы проводим Анну Алексеевну в Крым, куда посылали ее доктора. Se decidió que a finales de agosto despediríamos a Ana Alexievna hacia Crimea, donde la enviaban sus doctores. Crimea, Крым. Agosto, август. А немного погодя уедет Луганович с детьми в свою западную губернию. Y un poco más tarde Luganovich se iría con los niños a su provincia occidental. Tarde. Вечер. Мы провожали Анну Алексеевну большой толпой. Despedimos a Ana Alexievna con una gran multitud. Multitud. Толпа. Когда она уже простилась с мужем и детьми и до третьего звонка оставалось одно мгновение, я вбежал к ней в купе, чтобы положить на полку одну из ее корзинок, которую она едва не забыла. Cuando ya se había despedido de su esposo y de los niños y quedaba un instante antes del tercer timbre, corrí a su compartimento para poner en la repisa una de sus cestas, que casi había olvidado. Repisa, полка. Компартимento. Отсек. Corri, бежать. Cestas, корзины. Timbre, звонок. И нужно было проститься. Y era necesario despedirse. Когда тут, в купе, взгляды наши встретились, душевные силы оставили нас обоих, я обнял ее, она прижалась лицом к моей груди, и слезы потекли из глаз. Cuando aquí, en el compartimento, nuestras miradas se encontraron, las fuerzas del alma nos abandonaron a ambos, la abracé, ella apoyó su rostro en mi pecho, y las lágrimas fluyeron de sus ojos. Abracé, обнять. Fluyeron, течь. Lágrimas, слезы. Abandonaron, покинуть. Apoyó, поддерживать. Целуя ее лицо, плечи, руки, мокрые от слез, о, как мы были с ней несчастны. Besando su rostro, hombros, manos, húmedas de lágrimas, oh, cuán infelices éramos juntos. Besando, целовать. Укмедас, влажный. Cuán, как. Я признался ей в своей любви. Le confesé mi amor. И со жгучей болью в сердце я понял, как не нужно. Y con un ardiente dolor en el corazón comprendí cuán innecesario. Comprende,
понимать. Ardiente, горячий. Dolor, боль. Corazón, сердце. Мелко и как обманчиво было все то, что нам мешало любить. Superficial y engañoso era todo lo que nos impedía amar. Engaboso, обманчивый. Superficial, поверхностный. Impedía, мешать. Я понял, что когда любишь, Comprendí que cuando amas, то в своих рассуждениях об этой любви нужно исходить от высшего, от более важного. en tus reflexiones sobre este amor debes partir de lo más alto, de lo más importante. Reflexiones, размышления. Partir, уходить. Alto высокий. Чем счастье или несчастье, грех или добродетель в их ходячем смысле. Que la felicidad o la infelicidad, el pecado o la virtud en su sentido común. Infelicidad, несчастье. Virtud, добродетель. Pecado, грех. Común, общий. Sentido, смысл. Или не нужно рассуждать вовсе. O no es necesario reflexionar en absoluto. Reflexionar, размышлять. Absoluto, абсолютный. Я поцеловал в последний раз, пожал руку, и мы расстались навсегда. Lo besé por última vez, le di la mano y nos despedimos, para siempre. Besé поцеловать. Última, последний. Поезд уже шел. El tren ya estaba en marcha. Tren, поезд. Марча-ход. Я сел в соседнем купе, оно было пусто, и до первой станции сидел тут и плакал. Me senté en el compartimento de al lado, estaba vacío, y hasta la primera estación estuve sentado aquí llorando. Vacío, пустой. Estación, станция. Потом пошел к себе в Софьино пешком. Luego fui a pie a Sofiino. Пока Олехин рассказывал, дождь перестал и выглянуло солнце. Mientras Alejin contaba, la lluvia cesó y salió el sol. Cesó, прекращать. Соль, солнце. Буркин и Иван Иванович вышли на балкон. Burkin e Iván Ivanovich salieron al balcón. Иванович, Иванович. Балкон, балкон. Отсюда был прекрасный вид на сад и на плес, который теперь на солнце блестел, как зеркало. Desde allí había una hermosa vista del jardín y del estanque, que ahora brillaba al sol como un espejo. Estanque, пруд. Брillaba, светить. Espejo, зеркало. Vista, вид. Allí, там. Они лубовались и в то же время жалели, что этот человек с добрыми, умными глазами, который рассказывал им с таким чистосердечием, в самом деле вертелся здесь, в этом громадном имении, как белка в колесе, а не занимался наукой или чем-нибудь другим, что делало бы его жизнь более приятной. Disfrutaban de la vista y al mismo tiempo lamentaban que ese hombre de ojos bondadosos e inteligentes, que les contaba con tanta sinceridad, realmente girara aquí, en esta enorme propiedad, como una ardilla en una rueda, en lugar de dedicarse a la ciencia o a algo que hiciera su vida más placentera. Bondadosos, добрый. Placentera, приятный. Lamentaban, оплакивать. Girara, поворачивать. Sinceridad, искренность. И они думали о том, какое, должно быть, скорбное лицо было у молодой дамы. Y pensaban en cómo, seguramente, era el rostro triste de la joven dama. Seguramente, наверняка. Когда он прощался с ней вкупе и целовал ей лицо и плечи. Cuando él se despidió de ella en el compartimento y le besó la cara y los hombros. Оба они встречали ее в городе, а Буркин был даже знаком с ней и находил ее красивой. Ambos la encontraron en la ciudad, y Burkin incluso la conocía y la encontraba hermosa.